Привет, Самара Гис. Звезды небесные, вы ли не свидетели? Сколько в веках о любви понаписано, сколько в веках о любви наговорено. Только все эти слова в звонких рифмах сплетенные, может быть, главные и ненайденные, самые-самые кровью каленные, и ненайденные бродят слова. Люди заучены, люди как сонные, треплют слова сотни раз повторенные. И сомневаюсь я, эти ли, звезды небесные, вы ли не свидетели? В вихре безумства, в пламенной неге, трудно понять мне закон человеческий. Мысли беснуются, мечутся, дыбятся, ярятся в буйном разбеге. Что же придумать непревзойденного, самого-самого, кровью каленного, слова любви? Горло сдавила кипящая лава, мозг затуманила странная сила, и подсознательно, но величаво, выплыло слово, до боли знакомое и незнакомое, слово такое весомое, милое. Видно, не зря в круговерти событий люди, рыдая, то слово шептали, годы хранили, века сохраняли, чтобы главнее всех правд и открытий слово великое вечно вставало, зорями в небе на радость пылало. Новое, золотокрылое, нежное слово, милое.